Yeah. You know what? Haters are funny, man. It's like you're gonna hate it no matter what it is, yet you still click on it. Never felt so lonely. I never thought that it would go that far, that the darkest side would own me, pulling me away from my own heart. Please don't touch my stars. Promise you won't touch my scars, 'cause the beast behind those bars might just tear us both apart. Haven't used all the tricks I have, so like my balls, I'm in my bag. Get a little testy when I'm mad. Sick of wrestling this iPad. Unsuccessfully I might add, and I know it's best to leave it live. Так, смотрим результат. Пена вся сошла. Практически начисто. Немного тут какие-то вот погрешности, но уже видно, то есть он ее вытянул, грязь всю вытянул, даже вот этот порог чистейший. Здесь смотрим, из-за ручки произошел разрыв, и вот немного грязи. Вот она, вот эта полоса потянулась. Все остальное, ну, кстати, грязнее. То есть здесь я чувствую какие-то мелкие эти остались грязинки. Порог тоже чистый. Вытянул, все вытянул. Но если смотреть, то здесь просто в идеал все убрал. Просто съел грязь всю.